Салтівки. Працюємо з Салтівки, друзі. Поїхали. Не забуваємо, не забуваємо, що наше головне завдання це підтримка на сьогодні дуже дієвого підрозділу птахівництва горобця, так би мовити, як Етік Полипенко назвав підрозділ птахівництва горобця. Ви бачите ступа від нас підтримка і відьмаків ЗСУ. Звертаємо увагу, будь ласка, і підтримуємо підрозділ. Ну, якщо ваша ласка щось залишиться після цього і кхм, бажання не зникне, то й канал підтримуємо. Марса, дай. Здрасті. Здрасті. Как у вас дела? Прекрасно. Прекрасно, знаете ли, у нас всегда э, ответ простой. Живы, а у живых все прекрасно. Вы летчик? Конечно, рыбак. И, знаете, рыбак. Вот, э, авиация с рыбацким уклоном у нас. Ну, в море. Речная авиация. Нет, в, в море забрасываем сети с, с самолета и всяческий улов, так сказать, получаем. Понятно. Да. Я никогда об этом не слышал. Ну, не что, это уже поверь. последнее слово нанотехнологии. Сколково, разработка Сколково. Угу. А что такое Сколково? Сколково это когда что-нибудь откололось от чего-нибудь и маленький кусочек упал, и он разрабатывает всяческие нанотехнологии. Понятно. Я с Казахстана, просто мне эти приколы не оценить. Ну вы что, что вы что незнакомое? Так что вы? Но это же в России типа силиконовой американской долины только в тысячу миллионов раз лучше. А. -а, -а. Вот разве кто-нибудь додумался бы в Америке с самолета рыбу ловить? Да, придурки типа. чистые. Ну, как я говорю. А вот у нас сразу, значит, сети забрасываем в Черное море и добываем всячески рыбный как там, Скарб. Продукт. Скарб. Рыбную рыбу, да. Рыбную рыбу. Рыбную рыбу, да. Рыбную рыбу. А мне написано, что из Любляны, из Словении. Я в Любляне нахожусь, да. А что Казахстан у вас, чем вас Казахстан расстроил? Ничем не расстроил, я в командировке. А, вы работаете кем-то и с загранкомандировками связаны? Угу. Разведчик, наверное. Ну, как водится. Ну, естественно. Такой же, как вы, морской рыбак, блин. такой Морской, морской рыбак, ну да, да, да. Ну вы же там смотрите аккуратно, смотрите. По-русски не особенно разговариваете. Я только по-русски тут разговариваю. Что же вы так? По-английски иногда. Что же вы так на местном языке? Могут же раскусить. Ну да пусть раскусывают, Господи. Пом помните Штильец? Он же по-немецки разговаривал. А, нет, но блин. Штирлиц, блин, Нет, блин, я ошибся. Он же по-русски разговаривал. Ну там же и Мюллер, и Борман по-русски разговаривали. Вы кино смотрели? Да, да, я же говорю, я забыл. Все ну, по-русски и Борман, да даже Гитлер по-русски говорил. О чем? Ну. Но... Да, не говорите тут однозначно. А вы говорите. А вы с какой части Казахстана? Я с Чемкента. Ну, я не очень силен. Это юг. Это юг. Юг, юг, да. Ну, то есть недружественная. Недружественная нам часть Казахстана, да? Недружественная? Ну, для Россиюшки. Почему недружественная? Дружественная? Ну, у нас север Казахстана, это, так сказать, русскоязычное население. Весь Казахстан дружественен к России. Ой, Казахстана. нет, иногда попадаются вот с юга люди. Бараны везде есть, да. и в России в том числе. Не, ну это безусловно, конечно, тут как же нам ну. без баранов-то, э, тут с вами согласен. Но я не очень в чат рулетки, по крайней мере, э, наблюдаю дружеское отношение к ну, России. Как-то в сети, это же, блин, это здесь же безнаказанность, здесь же можно все, что... Бог на душу. Ну, получает. причем тут безнаказанность? Все, что на душе у людей да есть, том... они же говорят, нельзя же наказывать людей за их Позицию. Или вы считаете можно? Ну, я бы не стал по одному двум индивидуумам судить о целой стране. Ну, наверное, да. Вот вы, вы же поддерживаете Россию? Я поддерживаю Казахстан и я понимаю Россию. Понимаете в чем? Ну, во всем, что она сейчас делает. Ну, вы имеете в виду СВО, да, вот эти вот да. наши действия, да? Ну, это хорошо. А скажите, вот, конечно, не дай бог. Ну, просто у нас раздаются э, всяческие мнения по поводу изменения настроений в Казахстане. А я знаю, чем это чревато, в принципе. Вы поддержите, не будете оказывать сопротивление, если мы придем к вам с помощью? Я не отвечаю на такие дурацкие вопросы. Ну, я не считаю это дурацким. Не Когда у вас бунт начался, э, пришли же наши десантники, помогли В рамках вот помогли вам. вы пришли, да. Не, ну это не в рамках АДКБ, ну что вы правда? Это пришло, пришла помощь в рамках АДКБ. Ну, она была оформлена в рамках АДКБ, мы уже понимаем, что. Я не знаю. Вы, Пров... скорее всего, блогер и меня сейчас записываете, мне это неинтересны такие темы. Вы боитесь просто. Не боюсь? Ну так говорите, что но, думаете. Ну это провокации, которые. Почему вы называете Плюс... вопрос мой к вам? о вашем мнении и провокации. Почему вы считаете, что я человек, стремящийся узнать мнение представителя Казахстана провокатором? Много было случаев, когда люди за одно неосторожное слово попадают в тюрьму, блин. Это как ну, такое возможно? Много. У вас же свободная страна, но ну, перестаньте. Ну, почитайте. Я обязательно Послушайте. почитаю. А что почитать? Почитайте. Ну, что почитать? Поищите в интернете. Ну, подскажите, я найду ресурс. Посадили за слова в чат-рулетки. Ну, это, конечно. Казахстан. Вот вам как. А это они говорили за Россию или против России? Я не знаю, посмотрите. Не, ну если они говорили против России, то и по делам пусть сидят. Посмотрите и все узнаете, что вы из меня-то пытаетесь. Да пытаюсь понять. Я уже пытаюсь быть честным с вами, откровенным, а вы юлите. Блогеров не бывает, честных откровенных. Я не блогер, я работник военкомата. Разве похоже на блогера? Бывает. Похоже. Замашки у вас блогерские. Ну, у меня работа такая по связям с общественностью, знаете ли. Я юрист, ну, да, я юрист белгородского военкомата. Моя задача, ну, собственно говоря, убеждать людей, что защита Родины это... Ну, то, что в Конституции написано. Это безусловно, Почет, почетная обязанность любого гражданина и так ну, далее. И, естественно, я должен обладать неким. Ну хотя бы минимальным, короче, красноречием для военного, насколько это возможно. Обладаете. Ну вот. Браво. Ну спасибо, спасибо. Может быть, ко мне вопросы какие-то есть? Беседа не складывается. Нет. Ну да. Ну давайте тогда. Бойтесь, бойтесь, продолжайте бояться. Продолжайте бояться. С кем с тобой общаться, старый? Я тебя не вижу, конечно, тебе не страшно. Кто тебя боится нахуй? Да. Нам не страшен серый волк, под кроватью целый полк. Правильно?